А почему он настроенный? Еще ничего не поняла. Ребят, он настроенный? Тут пароль. Попробую. Код 4 0. А нет, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ага, 6 0. А нет, дайте 0,7. 0,7. Тут даже Инстаграм есть. Ребят, ничего не поняла. Смотрите. Смотрите. Он настроенный, ребят. Я не знаю, что делать. Он настроенный. Просто я это возвращаю.